преодоление препятствий. Путь к успеху через неудачи. Каждый из нас сталкивается с моментами, когда кажется, что все идет наперекосяк. Это испытание, которое делает нас только сильнее. Не сдавайся перед лицом трудностей. В тебе есть сила воли и упорства, способные преодолеть любые преграды. Помни, неудача – это не конец, а лишь шаг на пути к успеху. Это шанс учиться и развиваться. Не бойся ошибаться. Ошибки делают нас мудрее, открывая новые пути и возможности. Всегда иди вперед, не оглядываясь на прошлые неудачи. Пусть каждый шаг приближает тебя к мечте. Запомни, внутри тебя есть невероятная сила, способная преодолеть любые трудности. Верь в себя. Дай себе возможность вырваться из зоны комфорта, расти и достичь.